Привет, друзья! Всем привет! С вами Макс. И с вами Юля. И это видео для тех, кто изучает русский язык. Сегодня у нас диалог. Напомню, что транскрипции для моих видео, подкастов и разные дополнительные материалы есть в membership-программе, ссылка внизу. Юля, какая у нас сегодня тема? У нас сегодня тема «Маленький город», жизнь в маленьком городе. Да, мы сегодня хотим поговорить про жизнь в маленьком городе, про плюсы и про минусы. А все почему? Потому что мы живем в маленьком городе. Да, друзья, мы живем 3 с лишним месяца в городе Неукен, это Аргентина, и мы в этом видео хотим подвести итог этих 3, можно сказать, 4 месяцев. 4 месяцев жизни в маленьком городе, в Аргентине, поговорить про специфику аргентинского небольшого города и вообще про то, насколько нам подходит жизнь в таком городе. Кстати, Юля, как ты думаешь, Неукен все-таки маленький или большой город? Потому что это все-таки относительная такая штука, да, такое суждение насчет маленького или большого. Я, конечно, воспринимаю его как маленький город. Маленький город. Маленький город, да. А помнишь, сколько живет человек в Неукене? Что-то типа 280 тысяч. Да, примерно 280 тысяч — это население города, и, по-разному можно к этому относиться, но для нас скорее это маленький город. Да, однозначно. Потому что, большой город в нашем понимании — это, наверное, более миллиона. Да, если 1 миллион и больше человек живет, то это большой город. Но 300 тысяч — это все-таки небольшой город. Не сказать, что маленький, но небольшой. Да. Окей, давай поговорим тогда про плюсы и про минусы. У меня здесь есть небольшой список, чтобы ничего не забыть. Давай начнем с минусов, Юля. Давай. Первое — это места для прогулок. Да, это первый минус. Почему это минус, Юля? Мне кажется, что сейчас нам вообще не подходит жизнь в маленьком городе, потому что мы работаем дома. Да. Соответственно, у нас нет какого-то офиса, куда нам нужно выбираться, куда-то ездить. Плюс у нас маленький ребенок. С ребенком нужно гулять. Угу. И я не знаю, как ты, Макс, но для меня почти невозможно гулять на нескольких детских площадках и в каком-нибудь парке. Мне нужно иметь много интересных мест, куда можно выбираться. Музеи, какие-нибудь игровые для ребенка, просто места для прогулок. Игровая, ты имеешь в виду такая, игровая комната, да, где разные есть игрушки, какие-то... Да, что-то типа такого маленького парка развлечений для ребенка. То есть, мне не нравится все время ходить в одни и те же места. Да, то есть первый минус для нас — это ограниченность в тех местах, куда мы можем пойти. Наш день делится на 2 части: утро и вечер. Днем обед, Сабрина потом спит, и вот у нас 3 часа утром и 3 часа вечером есть, да, и... К сожалению, да, второй минус, который мы написали, это как раз маленькая, мало разных событий и мест, куда можно пойти и куда можно пойти с детьми. Да, то есть, конечно, ты можешь поехать, например, куда-то в поход, и это классно, но когда у тебя есть всего 3 часа, после рабочего дня, ты не можешь пойти в поход. Да, ты не можешь поехать куда-то далеко. Поехать за город, поехать, куда-то на природу. Да. Ты не хочешь ехать на природу. Ты хочешь выбраться в какое-то интересное место в городе. И мне кажется, в маленьком городе
очень-очень-очень ограниченный выбор таких мест. Да, ну, первое у нас получилось связано со вторым, да, вот, то есть мало мест и мало событий, то есть имеется в виду, ну, не знаю, какой-то там театр для детей или для взрослых, да. Или какой-то концерт, может быть. То есть это есть, но это в таком маленьком ограниченном количестве, что, ну, этого просто недостаточно. Да, и повторюсь, поскольку мы работаем дома, нам важно где-то вне дома получать какие-то впечатления. Впечатления, да, какие-то эмоции, потому что, ну, ты сидишь дома, ты ешь дома, ты работаешь дома, ты спишь дома, ну и как? Если ты еще ходишь гулять в одни и те же места, то, ну, получается, ты очень замыкаешься, да, на бытовых делах, как мы говорим, на бытовухе, да, как бытовуха тебя засасывает, да, ну, да. так мы говорим, да, бытовуха засосала, да, тебя. И третий минус, который мы видим, это транспорт. Да. Действительно, Неукен не такой плохой город в плане транспорта, потому что здесь новые автобусы, они часто ездят, есть онлайн, ну как, есть приложение для смартфона, где ты можешь посмотреть расписание, и даже ты видишь, как онлайн автобус едет, и где он находится. Да, это очень удобно. Очень удобно. Но проблема в том, что автобус... Ну, во-первых, мы просто не любим автобусы, мы не любим этот вид транспорта. Да, я люблю подземный транспорт. Вот. А второй момент, что если ты с коляской, с ребенком, то тебе нужно подняться по ступеням в автобусе очень сильно. Я не знаю, почему, но в большинстве стран водители автобусов — это какие-то психи. Они, наверное, все смотрели фильм «Форсаж», и вот и обязательно нужно резко стартануть, резко затормозить. На поворотах нужно сделать вот так, чтобы тебя вот так мотал. Я не знаю, как бабушки ездят в автобусе. И это не только в Неукене. Не только в Аргентине. Не только в Аргентине, в Сербии тоже. Да много где. Наверное, в России тоже. И в России тоже такое есть, просто конечно. Мы в России... Нет, ну в России я тоже много раз такое встречала. Автобусами, ну да. Короче, просто мы не любим автобусы. Да. Ну реально. Вот. Поэтому, когда ты с коляской, с ребенком, автобус — это испытание. Может быть, мы, конечно, зажрались. Ну, я выбираю идти пешком. Между 15 минутами на автобусе и часом пешком я выберу час пешком. Ну да, Юля реально готова час идти пешком, лишь бы не ехать на автобусе. Вот, проблема еще в том, что у нас нет машины. Я уверен, что с автомобилем ситуация была бы другая, потому что ты можешь в эти 3 часа вечером, например, уместить гораздо больше всего. Куда-то поехать. Ты можешь поехать на машине с ребенком быстро. Вот, но все-таки очень хочется, чтобы в городе был другой транспорт, трамваи, метро, электрички. Ну, вот в Буэнос-Айресе на самом деле транспорт достаточно хороший. Да, отлично вообще. Вот. Хорошо. Четвертое — это дефицит товаров и продуктов и магазинов. Дело в том, что я уже говорил в видео про плюсы и минусы Аргентины, что в Аргентине действительно очень маленький выбор товаров всех и продуктов. И это просто неудобно с точки зрения вот какой-то обычной жизни, да, Юля? Ну, да. Ты так не считаешь? Ты можешь со мной поспорить, можешь мне возразить. Ну, я насчет продуктов не согласна. То, что какой-то маленький выбор продуктов. В целом, не могу сказать, что в Буэнос-Айресе мне чего-то не хватало из продуктов. Касательно одежды, качества одежды, техники, понятно, тут, да, я с тобой абсолютно согласна. Нет, наверное, да, окей, местные продукты, вот какой-то ограниченный набор у тебя есть, но, мне лично не хватает разнообразия, но дело даже не в разнообразии. Дело в том, что вот в Неукене здесь, во-первых, все стоит дороже, да. Поэтому гораздо выгоднее покупать все онлайн.
в местных магазинах все дороже и, ну, гораздо меньше выбор. То есть, например, рыбу. В Буэнос-Айресе можно найти рыбу, есть рыбные магазины, есть Баррио Чино, китайский квартал, где есть отличная свежая рыба. В Неукене мы не смогли найти свежей или нормальной замороженной рыбы. К сожалению, все достаточно низкого качества и не вызывает желания вообще покупать. Один раз мы купили, и больше... это было невкусно и не очень хорошо. Такой запах не свежей рыбы, ну это просто... Самая большая боль — фрукты и овощи. Фрукты и овощи. Потому что Патагония, особый регион, сюда много что запрещено ввозить или что требует определенной обработки перед тем, как его везут, и поэтому фрукты и овощи здесь дороже, чем в Буэнос-Айресе. Факт. И выбор гораздо-гораздо меньше. Да. Действительно, мы недавно нашли рынок, но он работает только в субботу, и нужно идти в другую часть города, и это целая такая история, целый поход, ты собираешься, идешь на этот рынок, а фрукты и овощи довольно быстро портятся, поэтому сложно купить на неделю фруктов и овощей, и поэтому Окей, 5-й минус — это сиеста. В Буэнос-Айресе тоже есть много мест, которые устраивают себе сиесту, например, с часу и до 6 не работают. Но на самом деле, поскольку в Буэнос-Айресе очень много всего, ты с этим сталкиваешься в меньшей степени. А в Неукене большинство магазинов, кроме крупных супермаркетов, большинство кафе выдерживают сиесту. То есть закрываются днем. На несколько часов. В воскресенье ничего не работает. Но это мы знаем и про Германию, и про многие европейские города. Это в России мы привыкли 24 часа, 7 дней в неделю, все работает. Я уже отвыкла от такого режима, на самом деле. Мне, наверное, не смущает, что что-то не работает в выходные, но сиеста просто не очень удобно, потому что аргентинцы поздно ужинают. Прям поздно для нас, там после 8 вечера. Мы не можем так поздно ужинать, и поэтому у тебя практически нет вариантов куда-то пойти поесть или там, не знаю, купить что-то в течение дня. Это опять же про некую ограниченность, получается. Вот это сиеста, это не то чтобы проблема, но это просто, небольшой, но минус все равно, что тебе, сложнее, допустим, поужинать или что-то купить, когда Да, конечно, тебе это не какой-то там определяющий минус, что вот тут сиеста, здесь мы жить не будем, конечно, нет. Давай теперь про плюсы. Первый плюс — безопасность. Абсолютно. В Неукене по сравнению с Буэнос-Айресом и многими аргентинскими городами чувствуешь себя в абсолютной безопасности. Иногда даже думаешь, что чересчур расслабляешься, потому что, конечно, здесь тоже есть кражи, ограбления, но местные говорят, что по сравнению с Буэнос-Айресом тут очень-очень спокойно. Простой пример. Я никогда не видел, чтобы люди как-то прятали телефон, переходя дорогу в Неукене. Или я часто вижу, что люди просто общаются вот так идут, держат телефон. В Буэнос-Айресе, такое можно встретить, но гораздо реже, потому что в Буэнос-Айресе у тебя могут выхватить телефон, или чувак на мотоцикле может проехать и выхватить у тебя телефон, поэтому безопасность. Второе — доступ к природе. Это второй плюс. Это огромный плюс, ради этого мы сюда и переезжали, и мне кажется, мы постарались взять максимум от этого. Это правда. Потому что тут действительно доступны реки, мы занимались каякингом, тут есть лес, тут есть куда пойти погулять на природу, это очень круто. Это круто, да, правда, это классно, и мы, давай это в конце подведем итог, когда в конце видео скажем и про доступ к природе. Юля, обычно про маленькие города говорят, что люди в них более дружелюбные. Ты с этим согласна?
Мне кажется, в Аргентине все такие дружелюбные. Ну, это правда. Что очень, сложно сказать, что вот в Байрусе они, значит, недружелюбные, а в Неокене все дружелюбные. Здесь больше, наверное, интереса к иностранцу, просто потому что здесь меньше иностранцев и почти нет русских, поэтому, естественно, это вызывает больше интереса. Но в Буэнос-Айресе я сталкивалась исключительно с дружелюбными людьми. Ну, это правда. Поэтому я не чувствую какого-то контраста здесь. Да, возможно, для каких-то стран это, или, не знаю, может быть, с какими-то другими городами, я не знаю. Но, короче, наш опыт говорит о том, что, разницы между дружелюбностью в мегаполисе, в Буэнос-Айресе, например, и в Неокене, в небольшом городе, разницы просто нет. Ты согласна? Я согласна, да. Окей, и еще один плюс, он очень специфичный для Аргентины, это то, что в Патагонии, в Неокене, а это Патагония, нет комаров. Да. Нет комаров, представляете? Нет вот этих вот маленьких вот этих насекомых, да? Это насекомые? Да, это насекомые. И самое главное, что даже если, что-то появляется, ты не боишься каких-то насекомых, потому что они не переносят болезни. Да. В Буэнос-Айресе есть проблема с лихорадкой Денге. Не так давно появилась такая проблема, и поэтому каждого комара там ты воспринимаешь как источник потенциальной заразы, угрозы. Да. А здесь нет, здесь даже если ты увидишь что-то похожее на комара, ты подумаешь, и ладно. Да, и, это достаточно такой, специфичный плюс, потому что понятно, что для многих, для России это будет не актуально. Наоборот, России... скорее, это маленький город, ближе к лесу, больше комаров. Больше комаров, факт. А здесь в этом плане классно, что у тебя окна открыты, и ты не боишься, что ночью тебя будут кусать комары. Тоже такой небольшой плюс, но, с другой стороны, денге очень неприятная болезнь. Денге очень опасная болезнь, и особенно, ребенку нельзя сделать прививку от этого, поэтому, конечно, в Буэнос-Айресе ты всегда немножко напряжен на эту тему. Юля, вывод. Давай сформулируем вывод, который мы... Даже не вывод, а, как сказать, мы сформулируем вывод, подытожим наш опыт жизни и в Неокене, мы еще в Сербии жили, в городе Нови Сад, в других городах небольших мы жили. Давай попробуем сформулировать какой-то, вывод, к чему мы пришли, что мы поняли. Хотя нужно сказать, что я всегда топил за небольшие города. Я нет. Я всегда топил за небольшие города, я всегда говорил, что Юля, небольшой город, ближе к природе, больше там природы, но почему-то жизнь и реальность, особенно с ребенком, мне кажется, показывает, что... Мне кажется, что жизнь в маленьких городах нам не очень подходит. Угу. То есть мы каждый раз думаем, столько плюсов, но почему-то жизнь в больших городах оказывается более такой насыщенной, разнообразной, ты к ним больше привязываешься к этим городам. Думая о Сербии, мы с ностальгией вспоминаем Белград, а не Нови Сад. Да, мы жили и в Белграде, в столице, и в Нови Саде, но почему-то всегда мы вспоминаем именно Белград, хотя Нови Сад тоже хороший город, но... Я не знаю, в чем именно причина, но с моей точки зрения, именно в большом городе происходит как-то больше связи с этим местом, что ли, то есть каких-то любимых мест, больше людей, с которыми ты общаешься, хотя вроде в маленьком городе проще завести знакомство, но нет, и мне кажется, что, возможно, на данном жизненном этапе нам больше подходит жизнь в большом городе, но с хорошим транспортом, чтобы из него можно было выехать на природу. Да. С транспортом и с наличием этой природы рядом с городом. К сожалению, возле Буэнос-Айреса только пампа, степи, и очень долго надо ехать, чтобы доехать до какой-то природы.
Ну да, чтобы погулять в лесу. Здесь ты ходишь гулять в лесу, и ты наслаждаешься. В Буэнос-Айресе, к сожалению, в этом проблема. А ты что думаешь про... ты согласен с моим выводом? Мы вместе к этому выводу пришли, мы его обсуждали, я абсолютно с тобой согласен. Я действительно сделал для себя вывод, что да, в маленьком городе интересно провести небольшое время, но все-таки в ближайшие годы стоит строить планы на жизнь именно в каком-то относительно большом городе. Приведу пример, не знаю, город Кёльн, Германия, да, 500 тысяч населения, вроде бы не мегаполис, но вроде и не маленький город, но при этом есть метро, есть хорошая транспортная система. Такой город, да, условный Кёльн, я бы попробовал. Я бы попробовал в таком городе пожить, мне было бы интересно, потому что, город типа, где 5 миллионов человек живет, это, наверное, чересчур. Но 1 миллион, наверное, это все условно, это все условно. Наверное, да. Все-таки очень сильно зависит от конкретного города. Друзья, что думаете вы? Что думаете вы про маленькие города, про жизнь в маленьких городах, про жизнь в больших городах? Пожалуйста, напишите внизу в комментариях. Мы читаем каждый комментарий. На многие комментарии я отвечаю, так что пишите, пожалуйста. И до встречи в следующем видео. Пока. Пока.